приехали посмотреть на водопады. Где-то уже слышно, как шумит. А, вот там вот видно. Вот уже видно. А дроны не обязательно отсюда запускать. Да, кто-то купается даже там. Классно так. Это как в бассейне, только в бассейне теплее. Ой, сейчас я как провалюсь здесь. Я в водопаде. Мама, я в водопаде. У-у-у. Класс.